В Китае вспышка пневмонии. Болеют преимущественно дети. Всемирная организация здравоохранения обратилась к властям с просьбой разъяснить, что происходит. Китайские медики заявили, это микоплазменная инфекция. Такую же причину роста пневмонии называют и французские эпидемиологи. Там тоже наблюдается всплеск заболевания. А что же в России? Каждый год с началом сезона респираторных инфекций люди начинают переживать о том, что вирусы и бактерии постоянно мутируют, и непонятно, чего от них можно ожидать. Вот и сейчас поступает большое количество жалоб на затяжной до 3 месяцев кашель, который не проходит после ОРЗ. Врачи говорят, такой симптом может проявляться из-за микоплазменной респираторной инфекции. По-другому ее еще называют немая пневмония, потому что прослушать ее в легких даже с помощью фонендоскопа практически невозможно. Микоплазменная пневмония передается воздушно-капельным путем при кашле, чихании и длительном тесном контакте. Патоген проникает в дыхательные пути и поражает трахею, бронхи и легочную ткань. В зоне риска дети, молодежь до 35 лет и пациенты старше 60. Хочу вам напомнить гениальную фразу. Это Ленин или Маркс, что ли, сказал, когда низы не могут, а верхи уже не хотят. Микоплазма всю жизнь была известна как то, что атакует человека через нижние врата. Это всегда была половая инфекция. Но каким-то образом теперь она передавалась только при контакте физическом. И это тоже передается при долгом физическом контакте. А микоплазма, как я тут прочитал, и ты мог бы это сделать, 18 разных штук на людях живет. Ладно, ну, во-первых, знаменитая вот это вот, это называется революционная ситуация, да? Только когда верхи не могут, а низы не хотят, да. Немножко перепутал, но, между прочим, это же можно, так можно было назвать ту рубрику, которая у нас сейчас, и тему, которую мы пытаемся развить. Да. А мы же ее пытаемся развить. Да. Итак, мы все переболели, вот все тут сидящие за столом, вот за этот месяц с нами происходило. Я кашлял не поймешь что, я только буквально вот эти вот выходные болели прям всей семьей. Вот сколько в моей квартире есть человек, вот столько и болели. Значит, у нас был врач. Мы постеснялись для себя его, но для внучки пригласили. Значит, его послушали, посмотрели, пейте воду, смотрите, считайте звезды, и все с вами будет хорошо. Значит, ну, мы хотели, чтобы на ковид взяли, но не было ничего на руках у врача, под рукой, чтобы как бы взять какую-то пробу. Ну и, грубо говоря, ну вот очередная какая-то вирусная непонятка, все, что мы можем сделать, это каким-то образом ею переболеть. Ну и вот из такого слуха все больше и больше. А что на самом деле происходит? Ну, только у специалистов. Ну, происходит, по крайней мере, у специалиста можно спросить, понимаете? Только у специалиста можно спросить. А ты не он. Да, сразу видно, что вы переболели. Специалист у нас сегодня Павел Воробьев, доктор медицинских наук, профессор, председатель правления Московского городского научного общества терапевтов. Павел Андреевич, здравствуйте. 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 Всегда в подобных ситуациях к нам приходит Павел Андреевич Воробьев. Да, и говорит, вот я же предупреждал, и сейчас вот можно как-то там сказать. Плюс еще ВОЗ добавляет Павел Андреевич. Вот жили вроде как спокойно, а тут ВОЗ заинтересовался, что у них там в Китае. А в Китае, тишь, гладь да божья благодать, но только опять все, уже картинки из госпиталей, уже пошли. И им пришлось сознаться. И вот китайцы и сказали, это вот у нас как раз та самая... Страшное слово пневмония. Да, микоплазма. Насколько нам надо, вот давайте сразу, насколько нам надо пугаться, потому что то, что я прочитал вот по поводу этой пневмонии, она сама не проходит, фонендоскопом не выслушивается, а кашлять будешь еще потом, в общем, месяцами, еще полгода будешь кашлять. Вот насколько это все правда, насколько все страшно. Пожалуйста. Ну, именно так. Она болезнь не тяжелая. Спасибо. Чего радуетесь? Кашлять будете долго. Насколько долго, кстати? Ее проблема. Значит, смотрите, микоплазма живет внутри клетки. В отличие от всех других бактерий, которые вызывают воспаление легких, они живут в просвете бронхов, грубо говоря, то здесь внутри клетки. И оттуда ее выцепить очень трудно. Не только антибиотиками трудно, но и иммунной системе. Потому что она сидит внутри, она оттуда не выходит. И поэтому такой долгий процесс. Павел Андреевич, а разве вот ковид это не то же самое? Вся проблема тоже, что тоже внутри клетки, что ее трудно выцепать оттуда? Абсолютно другая проблема. Значит, микоплазма не дает тяжелых осложнений.
Она неприятна по ощущениям. Значит, ее симптомы вы еще не назвали. Это ночные поты мощные. Да. При невысокой температуре. При ковиде температура обычно все-таки высокая, а здесь невысокая. Вот это такая разница между температурой, потами и диким кашлем, который иногда до рвоты доводит. Причем тоже он, как правило, ночной кашель. Приступы идут тяжело ночью, люди не спят. Ну, вот это картина микоплазмы. Это абсолютно не свежая болезнь. Она у нас бывает довольно часто. Лет 10 назад она составляла до 50% всех воспалений легких, которые госпитализировались. Ну, потом она уходит. Значит, ее неприятность в том, что она очень заразна. И заболевает, вот кто-то из вас сказал, что вся семья. Это обычная история. Хуже другое, что даже если кто-то выздоровел, то он может заболеть снова, подхватить в той же семье. И, кстати, передается это еще всякими животными микоплазмой, кроме человеческого. Через кошечку можно То есть никакого иммунитета не существует. Не очень существует, да, не очень. Значит, почему я об этом говорю? Потому что микоплазму нужно долго лечить антибиотиками. Долго — это 2 недели. Уже все прошло, а нужно продолжать лечить антибиотиками, потому что она все равно сидит в клетке, ее нужно как-то убивать, когда она выходит из этой клетки, начинает распространяться по организму. Это, пожалуй, единственная инфекция, которая требует такой настоятельной, долгой антибиотикотерапии. Причем надо лечить всех членов семьи. В этом проблема тоже. Павел Андреевич, кто может поставить такой диагноз? Да и что для этого нужно? Ну вот все, что вы сейчас сказали, то, что я на себе почувствовал, и мои домочадцы, ну, вроде как именно так. Кстати, врач, который внучку просматривал, он говорит, ну, если завтра, послезавтра не пройдет, тогда придется выписать антибиотики. Не это ли он имел в виду? Но ведь никто же не ставит диагноз. Диагноз-то не ставят. Значит, смотрите, мы создали систему виртуальных консультаций. Она бесплатно висит в интернете. Можно зайти, пройти. Называется медицинское бюро. И там мы это ставим, этот диагноз на основании симптомов. Для этого не надо слушать человека, потому что и так все понятно. Есть эпидемиологическая ситуация, есть массовая вспышка в разных странах, и у нас в том числе. Кстати, еще осиплость голоса в этот раз довольно частая такая тема, тоже очень долгая и необычная, потому что при обычной вирусной инфекции осиплость голоса 2-3 дня, здесь неделями люди сипят. Ну, вот это все показания для антибиотикотерапии. Просто пока антибиотик не прошел, а если не принимаешь антибиотик? Тот же вопрос. А многие, кстати, просто кашляют, не испытывают температуру и пытаются на ногах перенести все это дело. На ногах или лежа, неважно. У нас есть 2 типа людей. Одни, которые все лечат антибиотиками, чтобы не было, да. Другие наотрез отказываются от антибиотиков ни при каких обстоятельствах. Что здесь будет, если ничего не будет? Ну, то есть никакой терапии. Первый вопрос. Я совсем не любитель антибиотиков. И очень скупо их назначаю. Но в данной ситуации, при сегодняшней эпидемиологической ситуации, лучше принимать азитромицин на протяжении 2 недель. Лучше перебдеть, чем недобдеть. Ну, такая просто позиция. Если не принимать, будете несколько месяцев кашлять. В принципе, все равно пройдет, рано или поздно. Но зачем так мучиться, я не знаю. Вадим спрашивает в нашем чате, может ли спасти уринотерапия, как он передается ли половым путем? 2 вопроса от одного человека. Половым. Видимо, у него какая-то там тема такая половая. Нет, это воздушно-капельная передача все-таки. Половина из наших зрителей уже в постели лежат и смотрят нас. Ну как без этого? Они там принимают в постели, я надеюсь. Кто знает. Кстати, вот еще вопрос. А вакцина, прививки, вообще есть что-то? Существует? Нет, никаких прививок, никаких вакцин от микоплазмы не существует. И вот та прививка от гриппа, которую все делали, она тоже здесь не действенна? Ну, в мертвом припарке она и при гриппе-то, в общем,
бездоказательно помогает. Поэтому уж при микоплазме это совсем другой возбудитель. Поэтому тут ничего не так. Еще раз давайте зафиксируем. Вы сказали, что все члены семьи должны пройти двухнедельный курс антибиотиков. То есть, если даже какой-то член семьи здоров, чувствует себя прекрасно, ему все равно надо пить. Ну вот, это сложный вопрос. Я не могу однозначно на него ответить. Но разговор идет о том, что болеет вся семья. Один заболел, вроде выздоровел, заболел второй, потом второй выздоровел, заболел третий, а потом по кругу через несколько месяцев это все возвращается. Поэтому обсуждается, что если очаг в семье есть, то, может быть, имеет смысл всем вместе пропить антибиотики, даже если на момент, в моменте как бы не все болеют. Но у меня нет твердого убеждения в этом нет. Ну что, друзья, мы вас предупредили, вы обязательно через своего лечащего врача только все это делаете, не надо самостоятельно этим заниматься, а мы благодарим доктора медицинских наук, профессора, председателя правления Московского городского научного общества терапевтов Павла Воробьева. Павел Андреевич, Спасибо. будьте здоровы тоже. Спасибо. Всего хорошего.